курс дети читают стихи. Дорофеев Егор. Однажды я разбил стекло. Агния Барто. Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Оно под солнечным лучом сверкало и горело. А я нечаянно мечом. Уж как мне нагорело. И вот с тех пор, с тех самых пор, как только выбегу во двор, кричит вдогонку кто-то: «Стекло разбить охота!» Воды немало утекло с тех пор, как я разбил стекло. И стоит только мне вздохнуть, и сейчас же спросит кто-нибудь: «Вздыхаешь из-за стекол? Опять стекло раскокал?» Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло. Идет навстречу мне вчера, задумавшийся о чем-то, девчонка с нашего двора. Хорошая девчонка. Хочу начать с ней разговор, но поправляю локон. Она несет какой-то вздор насчет разбитых окон. Нет, жизни мне не повезло. Меня преследует стекло. Когда мне стукнет 200 лет, ко мне пристанут внуки. Они мне скажут: «Правда, дед, ты брал булыжник в руки? Пулял по каждому окну?» Я не отвечу. Я вздохну. Нет, в жизни мне не повезло. Однажды я разбил стекло.